Ночью, ночью как воры приехали, блин, все кинули. Сегодня ночью у нас поставили вот эти бутики. Ровно месяц назад мы отвоевали эту территорию вместе с жильцами этого дома Рокоссовского 41. На наших глазах забрали все конструкции увезли. Но сегодня ночью с 2 до 5 был установлен бутик. Наша. Предположение два бутика. Наше предположение, что это незаконно, так как мы послали за, заявление, скаргу в прокуратуру, в мискому голове в земельные в архитектуру нам не дали ответа на наше требование закона, это незаконно. Наше предположение на этой неделе или на следующей будет проходить сессия. И это сессия мест. Ну, Менской рады. И хотят узаконить эти бутики, которые поставили сегодня ночью. Нам они мешают. У нас на нашем пятачке три продуктовых магазина, 150 метров в квартал, 250 метров в союз. Я сейчас могу собрать кучу людей со всех дворов, которые с наших дворов, которые против этого. Потому что у нас ночами здесь происходит ужас. Писают, какают на все это, надо нюхать, собирать и убирать после каждой ночи. Ну, э, народ против этих бутиков. Ну все, что я могу сказать. И С этим надо как-то бороться, потому что мы даже не знаем, кто это ставит, кто это делает. Нам никто ничего Предыдущая не Предыдущая попытка установки малых архитектурных форм, когда была, скажите? Ровно 11 июля. 9 июля. И тогда они дали, да? Вот сейчас потом... Да, не дали. Носили, они быстренько или... собрались, потому что мы подняли телевидение. Все, они перепугались и уехали просто. А сегодня ночью все стоит уже. За два часа они сделали перед монтажом этой всей конструкции еще за месяц, может, приехала какие-то ребята бензопилой спиляли, вполне здоровую яблоню, вполне, и уехали. Сказали, что она аварийная. Но мы так еще не придали значения этому всему делу, а тут оказывается вот такая канитель развелась. И дорожка, скажите. На дорожке на нашей поставили, за свои деньги положенные дорожки, поставили эти формы архитектурные. Чтобы озеленить, красиво сделать проходы, посадить в траву, все нормально. Все делается против людей, не для людей. Тем более громада дома против этой забудовы. Полностью против. Собраны подписи, отправлены в соответствующие службы. Ни одной ответы ни на скаргу еще нам не пришло.